Всем привет, ребята! Меня зовут Женя, и сегодня мы с вами продолжим проходить игру под названием Метель. Это уже третье по счету видео, где мы проходим эту замечательную игру. Костюм для маньяка я уже выбрал, поэтому начинаем. Третья глава у нас называется Юджин. Начало страшной истории. Не знаю, почему именно начало страшной истории, но мне стало как-то интересно. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий... О, и тут зима. Класс. Так. Ладненько. Ой, там, кстати, подарок. Ты что в камеру материшься, Юджин? Еще один подарок. Нужно вернуться обратно в камеру. Сейчас вернусь. Блин, вот когда выпал снег, стало намного проще замечать капканы. Куда? Что с камерой, я не могу понять. Так, сейчас, секундочку. Чувствительность немного убавить. С камерой что-то не так. Вы видели? Лысый, а у тебя башка не замерзнет? Что пялишь? Так, погоди. Хошь по морде? Что-то Я могу, здесь да? не так. Ну, вроде все на Если месте. что, на таких моментах мы будем пропускать, так как Фрэнк очень долго уходит. И это, в принципе, доставит некоторые неудобства. Как она тут нет. Так. О, сосиска. Блин, что-то прям поесть захотелось. Так, ладно. Сейчас посмотрим, какой сегодняшний пароль. И сегодняшний код 25. 025. А что так легко? Окей. 25. Ножик. Интересно, зачем? Маньяка, что ли, забить? Я не знаю. Чтоб не выпендривался. Вот же скотч. Можно порезать. Кусачки. Ладно, берем метлу. Сейчас будет шумно. Закрывайте уши, дети. Вот насчет этого я и говорю. Тихо. Ставь. Выключай. Закрывай. Ставь. И в клетку. Фу, в камеру. Да твою ж. Скорее. Аж да ну заткнись, успели. Класс. Все, на этих моментах мы пропускаем. Хотя подождите, может быть что-то интересное будет? А? Кто сожрал мою колбасу? Серьезно? Ладно, я сдох. Все, можешь меня забивать. Раз. 2, 3, 4 и 5. Пипец. Оказывается, эту колбасу злую нельзя было есть. Он меня убил. Козел. Отмычка у нас, кстати, еще держится.
Наверное, время жизни успевать очень трудно. О, ладно, у нас там, короче, новая комната открылась, поэтому давайте посмотрим, что там у нас. Я именно про этот сарай говорю. Песик, ты добрый? Понял. Мать. Ой, простите, я не хотел. Ключ. Все. Сейчас надо быстро шкафчик открыть. Простите за мат. Это у меня неожиданно случайно вырвалось. Старая привычка. На хамате бунниса, шинама. Не понял. А чё не зазвенело? Ты чё, какой-то чародей, чтобы отключать это все? Что-то здесь не так. Как это работает? Разработчик, алло, как это работает? Я не понимаю, как это... Как? Тихо. Чуть на собаку не напоролся. И тут у нас ручка ящика. Загадка. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевку целый час. Как вдруг стянулись тучи в небе. Погас огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбака. А я умный мальчик. Да-да-да-да-да. Вы думали, что я тупой? Я все-таки умный. Я знаю, как и что. Я такой вот умный. Вы что, не ожидали? Серьезно? Ладно. Подсказка не работает. Ага. Деревянная рукоятка. Придурок. Тихо. Забираем топор и в камеру. Надеюсь, Фрэнк не заметит, что топор у него починил успех. Все. Пропускаем. Короче, все нормально. Фрэнк ничего не заметил. Как видите, он уходит, потому что он меня не избил. Что очень хорошо. Ладно, берем топор. И идемте разбираться с этой дверью, которой я сейчас даю. Спасибо, блин. По роже прям. Да хватит дерьмо кать. Все. Ручкой. Ручку собрали. Все, мы уже все равно не успеем. Поэтому начнем. И опять монтаж. Простите уже за такие отрывки. Надеюсь, видео не получится таким ужасным. Короче, все нормально. Фрэнк меня не убил. По крайней мере. Пока что. Все, отключаем питание. Теперь мы можем зайти сюда. Берем стол и идем обратно в камеру. Лампочка. А мне ты лампочки. На. Так. Надеюсь, тут нету капканов. Все. Вот будет прикол. Капкан прям на входе стоит. О! 13-й подарок. Что тут? Также меня бесит этот мальчик. Ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы этот недоносок не нашел их. Фрэнк что, в ногу был? Обалдеть просто.
Олень из будущего. Кстати, насчет кассеты. Это секретная консоль. Чего? Тыква? У них что, запрятали куда надо? Обалдеть. Но насчет кассеты, это будет в следующих роликах, когда мы будем на секретной концовке проходить. Какого черта ты лаешь? А ты что, не слышал, как ваза разбилась? Или он там дрыхнет? Вот в чем главный вопрос. Ладно, магнит есть. Теперь давайте ждать, когда придет Фрэнк. Для вас это будет 1 секунда, для меня это вечность будет. Все нормально. Фрэнк у нас дебил, он не заметил ничего. Мы, по-моему, еще в бочку не заглядывали. Сомневаюсь, что в ящиках что-то есть. Ну да. Вот металлическая рукоятка для колодца. Так. Закрою, пожалуй, эту секундную дверь. Раз. Берем магнит. Ставим сюда и несем воду. И ключ. Вы спросите, от чего? А вот сейчас узнаете. Поднимаемся на чердак. И вот чемодан. Берете. Все. И теперь осталось только позвать Фрэнка. Ребят, как вы думаете, мне на собаку нападать или на капкан? Ну, капкан как ловушка срабатывает и... Короче, собака. Моя нога! Что ж ты так орешь? Все, прячемся сюда. Отличное место, чтобы спрятаться. Ну, да. Сейчас будем ждать Фрэнка. А ну заткнись! Все, сейчас, тихо. Запереть его, когда он поднимется на Я чердак. знал. Ты гад! Да, я гад. Спасибо за комплимент, собака. Решил поиграть в прятки! А почему бы и нет? Я люблю прятки. Давай. Серьезно, мне нравятся прятки. Все. Теперь валим. Я думал, разработчик не оставит тыквы, так как они с Хэллоуина были добавлены. Да собака, пусти меня! Все, бежу. Вы сбежали от момента. Время прохождения 13:42. Опять же, видео коротким получилось. Но, в принципе, в целом нормально. Секреты? Я что-то туда не заглядывал. Секретная... Ага, ясно. Что ж, этот видеоролик подходит к концу. Не забывайте ставить лайки, подписываться на канал и писать обалденные комментарии. Ну а с вами был Ерженя. Всем пока. Скоро увидимся в метели.